Я отпускаю в небо журавля и больше не держу в руках синицу. Перевернула лист календаря, открыла жизни новую страницу. Я начинаю жить, а не существовать. От лета до весны и от заката до рассвета. Не продолжаю продолжение продолжать в привычной кутерьме, ища просвета. Жизнь все расставит по местам, не нужно суеты, и клянчить счастье, и терзаться прошлым, где были искренними я и ты, и где дарить любовь была совсем не пошла. Былого не вернуть, жалеть о том не стану, не нужно пепелище ворошить. Ведь не окончен путь, я жить не перестану. Но журавлей с синицами я не хочу ловить. Пускай себе летят по небу клином, мне душу радуя курлыканьем своим. Мои края они лишь до весны покинут, рукой взмахну я на прощанье им. Пусть скажет кто-то, что живу без цели, удачу не ловлю за хвост, а мне так достигаторы все надоели, я ухожу и за собой сжигаю мост. Сейчас я чувствую себя свободной от лести, лжи и суеты. Жить на показ сегодня модно, а сердце просит тишины и чистоты. Взгляд смотрит в небо визави, душа не очерствела от потерь, и сердце вновь полно любви, лишь в прошлое закрыта дверь. Я поняла, любовь живет не в прошлом, где тлеет память, догорая, не в ярком будущем возможном, где сокровенная мечта витает. Любовь вокруг меня, она во мне, как солнце светит, согревая, как облако в небесной синеве окутывает душу, защищая. Она приходит по утрам алеющей зарей, заглядывая в окна, и тихо бродит по дворам июльским запахом из трав пьянящим беззаботно. Она мелодию дождя сыграет с оркестром водосточных труб. Она ни в чем границ не знает, срывая поцелуй с горячих губ. Любовь не нужно звать и ждать, только за тем, чтобы не быть одной и напряженно вглядываться в календарь, надеясь на ее приход весной. Я отыскать смогла любовь в себе, и сохранить ее смогу, не расплескав ни капли. Бесстрашно посмотрю в глаза судьбе, заметив на пути все те же грабли.